Говорят, что в жизни дорожить. Говорят, что в этой жизни дорожить стоит только нашим настоящим. Только здесь, только сейчас проходит жизнь. Будущее, прошлое не важно. Прошлое давно прошло, оно реликт. Будет хуже, если ковыряться. Эти мысли нарушают аппетит, замедляют темпы циркуляции. Ну а будущее будет лишь потом. Неизвестно, что там будет в этом завтра. И поэтому тревожиться о нем толку-то, его хотя бы дождаться. Часто разделяем мы в сознании то, что целым есть на самом деле. Не дано нам часто понимание, мир един, как и едино время. И поэтому я чувствую все чаще, что ни прошлого, ни будущего нет. Все живем мы в бесконечно настоящем. Бесконечно настоящие мы все. И здесь рядом, за прозрачной стеной, и Высоцкий, и Шукшин, и даже Пушкин. И порой они беседуют со мной, когда в жизни мне совсем не до игрушек.